Я приветствую вас, возлюбленная благословенная Церковь Иисуса Христа. Хочу предложить вашему вниманию сегодня новую старую песню, которая называется «Ничто в сравнении с тобой». Она родилась 8 апреля 2011 года. Молись и пой, друг мой, письме молитвами со мной. Я могу услаждать свой слух. Но это ничто в сравнении с твоим, Бог, пением. Я могу любоваться цветами природы, закатом, рассветом, небом, звездой. Самое важное в жизни – это Бог и личные отношения с Богом. Аминь.